был опубликован, был отдельный раздел по поверянию. А сейчас он почему-то исчез. То есть кто-то внес корректировки в период между подготовкой к этим консультациям и после громадской рады. Отсюда тут был целый раздел эксплуатация и поверяние. Что, с в таком духе? Его решили вот так вот завуалировать, чтобы никто ничего не понял. Коррупционная составляющая. Четвертая, кажется. Пятая. Потом, споживачный совет повидали за порушение техничных умов. Я извиняюсь, а для чего была приемка здесь, Ну вы же ходили в состав этой комиссии по приемке выполненных работ. О чем идет речь? Вот тут тоже непонятно, значит, объясните, порушение каких техничных умов. Дотримание терминных в поверке. Опять же, не его это дело. Споживач может, согласно 630-й сделать самостоятельно поверку и понести свои вытраты, если у него есть сомнения еще до этого теплолечения. Периодичная поверка, монтаж, демонтаж, пломбование, это входит все в ваши затраты, в вашу производственную деятельность, на дание послуг тепловодопостачания. До користування. Ага, і ще й написали. У відповідності до правил користування теплоенергії. В правилах користування теплоенергії ні слова не написано про періодичну повірку, яку має робити споживач самостійно, періодично, що 3 роки. 4. Поэтому значит, я рекомендую виконавчому органу. Ну, протокол же составляю. Ну, у нас 4. есть видеозапись. Ну, второй раз я сидеть, писать, это ну, для меня время. Я усна ділала аналіз буквально сейчас вот за 5 часов. Ну, часів. Поэтому есть, я рекомендую, подошли, вы... учитувати зауваження, мною перераховування, я рекомендую виконавчому органу Гарматорської міської ради врахувати ці зауваження, а витягти їх, викреслити ці корупційні схеми, які тут закладені навмисно. Розробити або нове положення, або уточнити з врахуванням доповнень, ті, які будуть сьогодні ще додані доповнення, зміни, донести, донести сюди розділ щодо повіряння, щоб у ні в кого більше не було ніколи сумнівів щодо порядку цих періодичних повірянь особливо, І ще у друге. Винести його на розсуд громадськості на обговорення громадського і на е, перевірку аналіз надання аналізу правової експертизи цього нормативно-правового проекту нормативно-правового документу. Прошу прошу повідомити за 30 днів. Дякую. Свет, ще раз. одне слухання? Правильно ті баласаме так. Я ж не знаю, що вони не нанести змінення і одне слухання. А тепер у секретаря вона успела записати. Я думаю, что я вас убирать. попрошу. Мы выложим видео. Мы выложим видео. Мы выложим видео. Очень просто мы делаем на своих рабочих руках. Мы выкладываем протокол, видео, да. а с него делается протокол буквально дословный. Вы можете сделать. Пожалуйста. Да проще письменно. Не-не-не, я не буду сидеть, я уже вам доложила. А теперь мне вторую работу, второй раз работу делать. не Ребят, еще Это раз. Все раз. Я сидела, составляла, анализировала. Потом я вам сейчас доложила. Теперь я в третий раз должна сесть, рассказать людям то, что они должны, они вынесли на обсуждение громадское, это их не работа. Выявите изначально до того коррупционной составляющей. И, суп, и, суп, и, то, что суперечит закону, а не ждать, когда света придет. Тут понимаете, И три раза это понимаете. составит. Извините а меня, у меня да, есть работа. А вы выполняйте, пожалуйста, свою работу. Или нечего вам там сидеть. Давайте не ссориться, мы же тут решаем общую проблему. Причем я вам сказала, настрой мэра, настрой, подождите секундочку. Значит, на сегодняшний момент мы, давайте не забывать, что это было принято еще по порядок еще в 2014 году, поэтому мы тут, тут, тут это вносят изменения в части нескольких пунктов ОСББ, поэтому, ну, то есть хорошо, что мы выявили на, вы выявили на этой стадии, наконец-то посмотрели этот документ, если он раньше не проходил Тому как бы, ну понимаете, что это в 2014 году было принято, поэтому как бы на сегодняшний момент. Нам есть чем заниматься. Ромальская рада рекомендовала не образовать не рабочую группу, не створить не рабочую группу. Куда входили вот У -у -у. некоторые присутствующие здесь люди? Некоторые, которые с этим связаны, написали личное заявление, регистрировали. Где эта рабочая группа? Если бы проработала рабочая группа, это бы все было. Сделано своевременно. И, сейчас, своевременно. и сейчас бы мы вот это вот со слуха кто-то где-то что-то. Где рабочая группа? Не успели, не захотели или что? Почему она Причина не работала, эта группа? Почему? Почему как и по транспорту. Правы? Где э, комиссия по транспорту общественная? Почему до сих пор год уже не... Давайте могут... сейчас транспорт пока... ну, ну, это, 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 Я, это, я так. вас выслушаю индивидуально, но только сейчас давайте не путать. Иначе мы сейчас запутаемся вообще. Если вы не знаете, то э, распалась у ЖКХ и организованы новые четыре отдела. Извините, пожалуйста, что мы не все успели то, что вы хотели. Да, это не, мы это не относится к мы на Ольга Владимировна, хотя бы штат например. Это не вносит, не просто. выходит на. Нет, это да, но это не в регламенте. Хочу. Это у нас, давайте сейчас мы работать о, о про этот документ говорить, который мы сейчас у -у -у. рассматриваем. Поэтому мы сейчас должны выслушать максимально предложения наших жителей, враховать их подальше. Действительно обговоривать, лучше сто раз обговорить, сто раз сделать грамотный, правильный документ, исключить все действительно там проблемные моменты и дальше работать по ним, действительно работать, а не просто там опять приходить к каким-то судам и прочие дела. Можно? Да. Вполне, вполне очевидно, я снимал свои предложения прячу свои наши. Вполне очевидно, что документ сырой. Да. Понятно, откуда да. он появился и как появился. Да. Я думаю, что тут в зале как минимум пять юристов сидят и понимают, что здесь, что здесь происходит. Поэтому мое предложение остается прежним. Роман Старатов, спасибо большое коллегам, на, э, просила создать рабочую группу. Я не знаю, по какой причине. Ну, я думаю, что несерьезно просто отнеслись к этому вопросу. Создать эту рабочую группу, органы, мои право. Если он не будет создан, я сделаю все возможное, чтобы она была создана. Подчеркиваю. Создать рабочую группу с представниками кто пожелает специалистов здесь тепловиков доработать это положение и красивое правильное положение вынесено на громадские обговорения и вот так вот мы его примем я думаю когда мы найдем тот консенсус к которому мы должны здесь все прийти я согласна. и просто вот, мы сейчас сейчас вылим друг на друга столько негатива коллеги я не думаю что это сейчас будет рационально рабочую группу создать люди туда готовы войти я думаю, что и другие коллеги присоединятся к этому и сделать нормальное Но положение. это только будет польза да, документу. Вот Но мое предложение и дальше не просто не тянуть это. Так, у меня ну, как конкрет... перенести, естественно, слухание, говорю, да. Отходил, бы у меня, про, у меня конкретное предложение. Там уже записали несколько коррупционных вопросов. Так вот. Тихо, коллега. Секундочку. Только вы фамилию. Если можно, Попов так... Владимир Александрович. Просто гражданин, житель города Краматорска, который ну, воюет с как раз по этому вопросу. Вот технические условия. Так вот, в этих технических условиях записан пункт один, шикарный пункт. Пункт 3. Это так называемые унифицированные. Потому что у меня есть набор целый, какие раньше выдавались, какие на дома выдаются, какие на квартиры выдаются. Так вот, пункт этот предполагает, что я обязан обеспечить установку во всем доме, в каждой квартире приборов распределителей. Вы расскажете, что это такое? Я вам могу рассказать. Кто их будет покупать? 65 евро один.